Так, всем привет. В общем-то, у меня такая проблема. Начал ничего не с того движок троить. А когда газуешь, появился стук в нем. Такой типа как пальцы или что-то такое. Сейчас. Что это может быть? Ну, перед этим у меня компенсатор стучал. Я масло-то поменял, но при разогреве он переставал стучать. Короче, первый, второй, третий цилиндр все хорошо, снимаешь провода. Вот, например, меняется работа сейчас. Покажу. Снять, например, второй провод. Поменялась работа. Снимаю, например, там четвертый и пятый. Работа не меняется. Блядь, ебашит током. Ну, короче, ничего не меняется. Так. Пятый. Не, ну есть какая-то заметная работа. Значит, четвертый, может, цилиндр. Что это может быть? Крышку я вот уже поменял. Старую поставил. Стояла новая. Бегунок почистил. Контакты все почистил. Что это может быть? Провода я уже поменял. Первый, второй, с пятым, четвертым. Ну, то же самое. Что это может быть? Это низ двигателя, там шатуны, вкладыши, или это голова, конденсатор, клапана? Что это может быть? Или может прокладка? Кто в курсе? Такая сигарка.